Этот букет мне очень нравится, я даже как счастлив. Но действительно вот этот букет, он летний, по-настоящему летний. Он передает все летние чувства. Конечно же, сделать его можно и меньше. Обычно мы делаем половину меньше его для свадьбы. Но по демонстрации ради, чтобы вам лучше было видно, я сделал его таким помощью. Каждый раз я использую почти всегда две лапки и располагаю их на одном и том же уровне, Таким образом прослеживается повтор. Невеста, невеста держит этот букет очень просто, вот так. В любом случае, я снимаю вот эту пыльцу, потому что может плохо сказаться на самом платье. Особенно с клариозой, дело в том, что когда цветок распускается, сама пыльца на желтого цвета может быть и незаметна. Что мы делаем в Голландии, это мы всегда делаем букет для мамы. Невеста в день своей свадьбы дарит своей маме букет в знак благодарности. Обычно это происходит в церкви, и для этого делаются особенные букеты вот в кокете. Это должен быть очень особенный букет, чтобы мама никогда не забыла, что она получила этот букет. Вот этот букет я сейчас ну, сделал очень быстро. У меня есть пучок гипсофилии, Старс, уже очищенный, и, конечно же, мне нравятся маленькие букеты. По центру использую одну большую белую розу в сердце. Несколько красивых гладиоз, очень почищу. Как видите, почти все листья, листочки я убрал. Таким образом, сам цветок обращает на себя внимание, его лучше видно. И позже, когда он расцветает, тоже лучше смотрится. В сердцевине букета роза. Букет очень бледный, очень естественный. Вот этот материал, он очень популярен в последнее время в Голландии и некоторых других странах. Во-первых, его можно достать на протяжении всего года. И как видите, я использую его много, он придает эффект воздушности и легкости. Как видите, очень просто, но вот, вот эта зелень, она придает эффект вот этой легкости и естественности, особенно если речь идет о лете. Тоже колоферн. Мне нравится, чтобы вот в данном случае материалы все были очень легкими. Я его располагаю снизу. Очень простой букет, но при этом важно сочетание материалов. Одна роза, много гипсофилий. Новое поколение девушек сейчас, они не любят вот какой-то классики, такой как ранее, им хочется чего-то свежего, нового. И, конечно, чтобы это были естественные материалы природные, это тоже очень важно для букета. Этот букет можно сделать за 15 минут, полчаса. Тоже в таких странах, как Украина, Голландия, когда на протяжении года довольно прохладно бывает. Очень практичны именно вот ручные букеты. И, конечно, это очень практично для тех, у кого ограничен бюджет. Это украшение для стола, но для большого стола, за который может сесть. 10-12 человек Мицумата та же техника используется Получается все расположено вот на таком большом блюде Только Мицумата закреплена На данном блюде находится очень много разных материалов Я подготовил вот эти шары Начинаем вот как бы с Кверкеса Но покрашенная вот эти листья располагаем, но нужно их сворачивать вот таким образом. Расположили, булавкой закрепили и так по кругу. Верхнюю часть я оставил открытой для того, чтобы туда можно было вставить цветок. Я думал, практичнее будет делать вот на этом столе, потому что если бы я делал сверху, ничего не было бы видно. Использовал очень простые горшочки и заполняю их гортензией. И тоже снова обратите внимание, дипласиклос. Линии расположены горизонтально и параллельно. Как видите, я работаю с вертензией или гидронхей в этих горшочках, но придерживаюсь принципа простоты, потому что материалов и так предостаточно на блюде. Дело в том, что уже данная композиция подходит на смене Рождества. Обычно, когда мы это готовим, мы это работаем на кухонном столе. А еще материал, с которым я работаю, это разнообразные плоды композиции. Тоже здесь есть пользу и размещаю эти плоды в бомбу. Есть фрукты, но вот над шарами пришлось попотеть. Я не знаю цен цветов в Украине, но если бы это было в моем магазине, я бы продавал приблизительно 120-150 евро. Не знаю, может в Украине 250 это будет. Но когда время подходит к Рождеству, люди готовы платить деньги за композиции, поэтому нужно, чтобы у вас в магазине такая была, чтобы вы могли показать, что вы можете, особенно если это период перед Рождеством. И в завершение несколько яблок, которые вставляю между для между этими палочками. Вот так я располагаю. Таким образом можно работать и вне стола, как я это сделал с некоторыми горшочками с гортензией красная глориоза. Конечно, материал, который используем вот в этих шарах, его можно будет заменить. Глориоза будет свести в течение 5-7 дней. Тоже можно использовать и короткую. Ну и, конечно же, несколько фрезий для того, чтобы заполнить. Ну, фрези я вот на коротких ножках буду использовать. Конечно же, это просто идея для вас. То есть вы будете, когда работать над данной композицией, вы можете применять свои идеи, свой стиль, свою технику. Но это просто, чтобы показать вот вариант работы горизонтально на столе. Красивая краспеть. И, конечно же, можно использовать массу природных материалов, если пойти в лес или поле насобирать. И готово тоже на вот таком большом подносе. Основа из оазиса. Сначала мхом был покрыт. И потом я просто их повставлял, все остальные материалы, в мок. Здесь рождественские шары, шишки. Все вот эти вот плоды кумиса обмотаны проволокой. Очень красивые вот такие снежные ягоды. И тоже несколько пучков мега. Старый диплосиполос таким образом на подносе оставляем, берем свечи, дело в том, что это предрождественские 300 евро. Но если все хорошо, то будет продаваться. Будет. Ну и в завершение вот видно цинковое окно подноса, используем камешки из стекла, насыпаем таким образом на поднос и немного по углам. Не нужно никаким образом закреплять эти свечи, они сами по себе стоят. И конечно, больше речь идет о Рождестве. Сейчас используется очень часто искусственный снег, именно для создания вот этой атмосферы. Как будто вы готовим, только на этот раз скушать не получится, только посмотреть. Просто представьте, вот черно-белый интерьер какой-то и зажжены свечи. Очень красиво. Два горшка серебряных, по весу. несколько веток портеносиса это сахарная проволока. Просто мы разместили эти венки поверху, а внутри флористическая пена. Искусственное украшение на тему Рождества. Что касается венка, я его уже купил готовым. Его так и продавали. То есть я его не делал сам. Очень доступно. В свободной продаже можно. Закрепляя его в вене. Дело в том, что в основе там солома. А далее используем картус. Я заранее его очистил, потому что обычно есть еще и листки. Вот таким образом. Очень просто, вдыхаем. конечно, можно использовать другие цветы, можно использовать лилии, армитагал, но вот именно к времени году очень хорошо подходят вот эти ягоды. Когда речь идет о рождественских декорациях, мы очень редко работаем с живыми цветами, приходится искать альтернативу. Как будто бы фонтан вот этих снежных ягод бьет из горшка. На Рождество может происходить все что угодно, и снаружи, и внутри, Ножка снега. Конечно, можно использовать и что-то другое, но вот таким образом очень долго простоит как именно украшение на Рождество. Конечно же, на длинном столе очень хорошо разместить вас wow. сразу. Wow. В данном случае у нас такой каркас из wow. рала. И сами ветки, они вставлены с двух сторон горшка. Вот этот материал называется коралла. Сверху они соединяются, а внутри я создал такой небольшой сад из листов вербуса. Вот этот скидубок Веркуса я сворачиваю так, как сигары, и продеваю на металлическую пробку. Таким образом можно вот такую структуру из листов внутри получить. Дело в том, что это центральная композиция для стола, поэтому она должна хорошо выглядеть с обеих сторон. В данном That's случае longer. я использовал ним кофе но можно использовать все, что угодно, на ваш вкус. Сюда же я присоединил вот эти пробирки стеклянные. И, как видите, все закрепил вот этими пластиковыми фиксаторами. Немножко воды я уже ранее обращал внимание, вот эти пластиковые фиксаторы являются очень it хорошим saves, решением в нашей работе working. и экономят нам очень много времени. Я вот заметил, что в общем есть некоторые, продукты, которые торчат, как еще один, и клавиоза, те, которые можно купить в небольшую упаковку. Будьте внимательны, смотрите, чтобы достаточно длинными были стебли гладиозы, потому что воды может поубавиться в пробирочках и, соответственно, нечего будет Поэтому желательно, чтобы длина сентября соответствовала длине Вот Это надо использовать. Смотрим, ничего не забыли, можно по одному еще здесь, здесь выводы, и здесь добавить. И вот на свете. Получается, гладиозы на всех уровнях находятся тоже для того, чтобы закрыть все оставшиеся пространства, используем тоже несколько шишек. Здесь, как видите, прослеживается повтор материала. Серебряный цвет окружен в шарах, в шишках, и в И последний шишка вот здесь. И все. Спасибо. Эмпирикум, хризантемы большие, ели, розы, лилии, коралла. Как я уже говорил по поводу цветов, вот, по поводу Рождества, другие а. цвета. Вот. А. Сначала объясню. Такая вот цинковая посуда и кольцо из оазиса, которое само кольцо я сделал. Внутри там у нас тоже оваси, а. Я создал вот такое кольцо, аккуратно сверху и обрезал, чтобы придать красивую форму. С помощью вот, э, деревянных палочек я закрепил это все. Ну и тоже использовал ленту для того, чтобы... Вид хейзентема это новый, называется САМА. Очень интересная структура данного цветка, потому что лепестки как бы составят из двух цветов. И зеленая вот сердцевинка. Что будем делать в данной композиции, это как бы сделаем, чтобы из середины такой свободно выходил, распространялся материал. Это совершенно новый стиль построения композиции, но мне очень нравится. Похоже на фристайл. Очищаю, использую румор. В самом сердце данной композиции его размещаю. А я это делаю, чтобы уже в босс в конце мне не, при... не приходилось закрывать это. Моб... Но при этом я сам немножко так распушиваю, чтобы потом можно было очень легко вставлять стебли. Как видите, все ягоды очень хорошо смотрятся друг с другом. И неважно как вы будете вставлять данный материал, самое главное, лишь бы направлялся к центру, или из центра. Я придерживаюсь данной композиции прозрачности и легкости, чтобы хризантемы, которые внизу, тоже были видны хорошо. Красивая лилия, розы. И сами цветы можно разместить на разных уровнях. В данном случае значение не играет. Но как видите, сейчас можно наслаждаться любым из используемых материалов в этой композиции. Темная кала. Для калы я обычная с помощью палочки я делаю отверстие в пене. тогда нам легче вставлять ее. Да, И еще немного ягод. Ну, в данном случае не столько по-рождественски смотрится, сколько по осеннему, но мне очень нравится данная композиция, я хотел поделиться с вами. В то же время что-то новенькое, свеженькое. По крайней мере, я так думаю. Но позже подойдите, посмотрите сам, само кольцо, очень хорошо смотрится сблизи. Вот и готово. Все просто, серебряное блюдо, не особо Рец. дорогое, такие но, же рождественские но, венки, а посередине половинка оазиса и цветы, украшения рождественские, конечно же, красивые голландские цветы, лилии, фрезии, розы, очень хорошо для рождественского обеденного стола. Ну, немножко давайте добавим снега, а потом с двух сторон можно поставить две свечи, пожалуйста, покажите вот и все, готово. Спасибо. Well, вот guys. и все, фильмы, рождественские, очень хорошая идея. Thank you. Uh -huh. Этот стиль работы в Голландии очень популярный. Снова-таки расположены на подносах. Используются небольшие стаканы. Тоже используем вот такую основу. В данном случае это коралла, клариоза и киберикум. Is... На каждом подносе расположены 5 ваз небольших. Что я сделал? Я в каждый вот из этих горшочков поместил что-то особенное. Роза Киеста, астромерия, астромерия Надя, Фрезия. Но секрет в том, чтобы все цветы находились на одном уровне. Что создается, в данном случае получается на 100% роскошная композиция. И используются только цветы. Прозрачная, очень хорошо просматривается, не нужно использовать оазис, при этом стильно смотрится. Пожалуйста, покажите. Стола обеденного, замечательное украшение. Дальше. не мой, то есть его подготовила But Что Palina? здесь было использовано, это опять-таки вот эта рамка, которую уже можно заранее готовым купить. Я закрепил с помощью корнуса, который нежно вот так обернул But и закрепил. Six or five. Но я думаю, где-то 5 или 6 использовал. Использовала Полина, и она использовала вот опять-таки фиксатор пластик то видно. Далее заполняем цветами и получается хорошая основа для букета. Спасибо большое, Полина. Я же говорил, очень красиво. Объясню. Вот этот подсвечник. Нечто, что можно использовать в здании объема. В каких-либо помещениях просторных. Это могут быть церкви, отели. Там, где проходят свадебные церемонии. Данный подсвечник, он состоит из четырех подсвечников. Как видите, я украсил, использовал коралла. Вы уже видели ранее красные, а это уже окрашенные. Тоже можно купить в таком виде. Далее я создал вот такой венок. Из пластика он сделан, произведен фирмой Oasis. Я использовал также много ленточек для того, чтобы украсить и обернуть. Зачастую в больших отелях вайп располагают данные подсвечники на столах. И поэтому нужно, чтобы и снизу тоже хорошо смотрелось, чтобы люди сидят за столом видели красоту. И далее я использовал маленькие красивые букетики из Миллион Стар по всему периметру. Далее вот эти вот пробирочки стеклянные. Как видите, закреплены фиксаторами. Я их расположил вдоль а, основной вот ножки. Я подготовил вот эти вот маленькие пластиковые пробирки. И они обернуты посеребленной ленточкой. Их много. В ванда вставлена очень красивая белого цвета с фиолетовым вот как усики у бабочки. А в пробирке стеклянные вставляем розы. Это называется разновидность розы Avalanche Plus. И как видите, сразу виден контраст. То есть, казалось бы, все белое, но на самом деле видны зеленые оттенки. Чего я хотел добиться данной композиции, это создать сказочную атмосферу. Хорошие розы. Представьте, если клиент закажет 30 таких на свадьбу. Ну, почему нет? Возможность существует. Вы бы ответили нет? No. Конечно же, будем принимать заказ. Свечи. Свечи? Тоже эти свечи, но это, наверное, будет слишком опасно, потому что в данной композиции слишком много всего. Где-то я видел, точно помню, не отрезанный кусок пластика. И еще не закончено. У меня есть сюрприз. Вот настоящая сказка. С ума Мне нравятся вот такие оторванные вещи. Еще не все, не а весь оберточный материал упаковочный. Одно из течений вот, в плане украшений на Рождество – это использование птичек. Нужно повернуть. Это была последняя композиция. Большое спасибо за то, что присутствовали. Надеюсь, вы подчеркнули идеи и надеюсь снова вас увидеть.